Однажды все пузожители были счастливы. Вы счастливы? Мы счастливы! Да. Кто сказал заберите меня отсюда? Доктора забрали одного пузожителя. Трое пузожителей были счастливы, пока у одного пузожителя не случилась паранойя. Где же Пузя? Она мне денег должна! Я тебе денег должна! И ты тоже, непонятное фиолетовое существо с дамской сумкой. Остался только один пузожитель, и он укатился.